Все как у всех. А огород есть? Есть, вот вчера садили. Картошку? Нет. Помидоры? Помидоры, выбер, морковь, баклажан и т.д. и т.п. По чуть-чуть. В том анекдоте украинском, помнишь? Кума, говорит, а у вас радиация, ей на огороде. Да маю, говорит. Так тоже не красиво. Меня зовут Ильмар Юсуфович Аблаев. Я 1972 года рождения. Родился, как и многие мои сверстники, в Узбекистане. С 1988 года проживаю в Крыму, на родине предков. По профессии я актер, режиссер. В настоящий момент служу в Крымско-Татарском академическом музыкально-драматическом театре режиссером-постановщиком. Кроме того, являюсь основателем и руководителем Крымско-Татарской детской театральной студии уже на протяжении многих лет. С 2004 года задействован в кинопроизводстве в качестве актера, кастинг-директора в Крыму. Вопрос сложный. Как-то давным-давно рассказывала моя бабушка, что был такой ведущий на телевидении. Звали его как-то Хелмер, что-то, я не знаю. Ну и она говорила мне, что очень приятный был молодой человек, который хорошо вел эту передачу. Ну, видно, как-то переиначили и называли, вот как назвали. То есть Эльмар, такого имени и не было, это какое-то производное придумали. Самое яркое воспоминание из детского времени у меня было 2 бабушки, 2 дедушек и прадедушка. Вот я с ними рос, был старшим любимым внуком. То есть было счастливое время. Считаю свое детство очень счастливым, так как я рос в такой среде, где мне было много что разрешено, но не все позволено. Да, было, ругали. Конечно, ругали, а как же? Понимаешь, что такое ребенок, если которого не держать в каких-то рамках? То есть это необузданная такая стихия, и если ее не обуздать, то хо-хо, можно что-то натворить. У бабушки был такой никелированный чайник на шифонере, в котором она хранила конфеты. Так вот, частенько, значит, в этот чайник приходилось лазить и доставать по конфетке, по одной, по другой. И как-то раз я с ужасом обнаружил, что я доел последнюю конфету. Было дело. Да, еще был случай. Знаете, в те далекие годы людей, ну, граждан СССР, заставляли покупать займы. Вернее, даже зарплату выдавали займами. Так вот, этих займов скопилось столько, что целое такое лукошко из этих займов, набитых, которые просто бумага лежала. И как-то раз с детьми мы вот с братом обнаружили, что там наверху лежат большие деньги. Ну, наполнили карманы и пошли покупать мороженое. Когда я впервые попал в Крым, я ехал после 2-го курса музыкального училища, у меня баян в руках. То есть я с баяном, с чемоданом. Впечатление было такое спорное, я бы сказал. Во-первых, я увидел много родственников, которых видел раньше очень редко, а теперь они все вдруг стали близки. То есть для меня как бы сузилось мое пространство родственное. Если раньше разбег был, одни жили в Ташкенте, другие там в Намангане, третьи в Самарканде, то теперь все стали жить вот здесь, рядом.
Ну и непривычная, конечно, среда, горы мы жили. Хотя тоже в Ферганской долине, но все-таки другая местность. Для меня все было в диковинку, ново. Бахчисарай. Бахчисарай – это мое вот место, где я живу. Вот там именно я живу, потому что все остальное, остальной весь Крым я могу бывать и возвращаться, а обязательно я должен вернуться в Бахчисарай домой. Это моя духовная пуповина. Это мое место, где я живу. Это место моей силы. Вот, что Бахчисарай. Это моя семья, это мой дом. Любимые места, да. Любимое место, где живет моя мама. Я люблю Голубинку, то есть Фотисала. Люблю Керменчик. Люблю Озенбаш. Это мои любимые места. Это место тоже силы, где я черпаю энергию, вдохновение. Это родина моих предков. Это моя родина. Вот из этих вот маркеров, из этих вот точек состоит мой Крым. Когда я был подростком и жил в Средней Азии, я не осознавал прошлое своего народа, своего рода, народа. А придя в Крым, переехав сюда, я себя осознал, что я являюсь маленькой частью большой истории. Вот. Для меня Крым – это место, где жили мои предки, и я живу. То есть, вернувшись в Крым, я присоединился к тем корням, которые здесь были и есть, и продолжил свой рост. И вот расту. Теперь дети мои растут. Вот это для меня и Крым. И преподаватель, с которой я дружу уже 30 лет, Раиса Ивановна Булгакова, как-то заметила во мне, видно, что-то, и предложила мне: а не хочешь ли ты быть актером? Я говорю: конечно, может быть, наверное. То есть я был очень не уверен в то время. Она сказала: ну, я постараюсь тебя подготовить. Вот. И тогда я пошел к преподавателю курса, которая уже готовила моих коллег к Жуковой Антонине Ивановне. Она, конечно, наотрез отказалась, сказала: нет, да что вы, мы уже вот заканчиваем первый курс. Но я был настойчив, видно. Ну и она согласилась, что вот когда будет экзамен, когда ребята будут сдавать экзамен по первому курсу, то тогда мы вас посмотрим, послушаем. И с тех пор меня приняли сразу на второй курс актерского. С тех пор я стал учиться с коллегами, закончил Крымское училище культуры, получил диплом. Актер музыкально-драматического театра. Актер и режиссер – это мои две профессии, которые я получил в учебных заведениях. Что касается сценариста, я не профессиональный ведь сценарист, получается, это мое хобби. Дело в том, что эти три профессии, вернее, профессия режиссера в большей степени, предполагает такое триединство, я бы сказал. Режиссер, он и актер, и организатор всего этого процесса. Ну и, конечно, литература, история, в смысле, не в смысле тарих, а в смысле истории, имеется в виду сюжет, является для театра и для кино очень важным элементом. Скорее всего, основным элементом, вокруг которого все это крутится. Вот. И поэтому это предполагает такое триединство. Это разные профессии, требующие абсолютно разного подхода, разных точек зрения, то есть углов зрения, потому что кто-то смотрит изнутри, кто-то смотрит извне, кто-то смотрит сверху, понимаете.
Поэтому разные профессии, но все три профессии, все три эти направления для меня представляют живой интерес. Я стараюсь их соединить в себе. Образцовой я бы ни одну свою роль не назвал, потому как судить о качестве и уровне игры актерской может зритель, делать замечания может режиссер. Конечно, у меня существует внутренний режиссер, когда я исполняю ту или другую роль, но все ж таки. Но хотелось бы сказать, что я очень себя хорошо чувствую, исполняя произведения нашего классика Мемет Нузета. У меня есть и миниатюры, где я читаю произведения, и исполняю роли по произведениям этого нашего замечательного поэта и писателя, классика крымско-татарской литературы. Ну и понравился мне вот этот вот мой крайний опыт с моноспектаклем. То есть как-то так. Знаете, не задумывался, но для меня есть цель, конечно, перевоплотиться в образ нашего крымского Хаджи Насреддина. То есть нужно создать образ Ахмета Ахая, потому что здесь у нас пока что провал. Он не создан, этот образ, но его нужно создать. Для меня неинтересны уже сыгранные, понимаете, роли, а интересны те, с которыми стоит еще поработать. То есть что такое счастье? Путь движения к счастью – вот счастье. Так и в актерском, и в режиссерском творчестве. То есть вот это вот сквозное такое действие к чему? Вот это и является нашей профессией, а не то, что уже получилось или свершилось. Свершившийся факт уже не является событием, это становится предлагаемыми обстоятельствами. Сложный вопрос. Это, наверное, самый сложный вопрос, потому что он предполагает, что я должен сказать вам какой-то рецепт. А рецепт в том, что мы его не можем дать, этот рецепт. Мы должны научить, вот мы, сегодняшние там деятели литературы, культуры, искусства, мы должны научить наше будущее поколение работать над собой. То есть стремиться к чему-то. Вот что мы должны сделать. Я сегодня могу решить задачу за свою дочь. Я могу подсказать ответ в контрольной. Но от этого она не станет читать больше книг. Она не станет больше знать. А вот если я привью ей желание узнать, это, наверное, важно. Наверное, вот это, наверное, рецепт. Мы должны привить желание знать и уметь. Наши предки, прошлое поколение деятелей культуры, таких как Аким Джемилев, Ильяс Бахшиш, Айше Дитанова, Ремзие Баккал, эти деятели и многие другие, они явились связующей нитью между прошлым поколением деятелей нашей культуры и нынешним. К сожалению, многие из них уже ушли. Вместе с ними ушла эпоха. Они нам передали вкус и запах нашей культуры. Но, к сожалению, если с одного документа
делать определенное количество ксерокопий, а потом уже с ксерокопии еще ксерокопии, то качество этого документа уменьшается, становится хуже. Так вот, прошлое, наша культура постепенно уходит, а другая не приходит. Приходит культура какого-то усредненного КВН. И сегодня мы имеем то, что имеем. Уровень культуры у нас средний, к сожалению. Вот такой вот пример. Каждое утро я включаю, еду на работу или там в школу везу ребенка, включаю радио. Наше родное национальное радио, которое вот хочется послушать. Вот у меня душевный порыв послушать родную речь, родную музыку, да, вот подзарядиться, так сказать. Вот включаю я это радио. Включаю это радио, что я слышу? Я слышу, что 3 раза в день концерт по заявкам. Концерт по заявкам, и 70% этого концерта современные экзерсисы теперешних исполнителей, авторов, ну и так далее. То есть слова – это чистая калька, то есть просто переведены с русского языка. Где в такт, где не в такт, где под сильную долю, где на слабую долю, где попадает, где так пойдет и так. Вот. Что касается музыкальных тем, оборотов и музыкальной фразеологии, я бы сказал, нашей крымско-татарской, опять провал, ее тоже не существует. И слушаем какую-то вот музыкальную, я бы сказал, композицию, которая ни о чем, которая 27 раз повторяется «мен-сен-севем, мен-сен-севем, мен-сен-севем», и в этом заключается вся песня. И когда я слушаю песни других тюркских народов, то я завидую белой завистью. Они до сих пор продолжают писать песни на стихи. Вы представляете? До сих пор. И у них существует музыка, написанная на стихи, а не на рыбу какую-то. То есть показать историю красивую пока что не получается, на мой взгляд. Я бы поставил оценку 3 сегодняшнему положению культуры. И такие барометры, которые у нас существуют, барометры в кавычках, я бы назвал этих деятелей культуры. Вот у нас до сих пор еще жива Алла саулығын берсін Ремзи Апте, да, Баккал, Февзи Алиев у нас. Это наши барометры. Они, конечно, должны больше говорить об этом. Зарем Апте Тросинова, художница. То есть это наши такие народные редакторы, они должны, олар кыймет кесмек кереклер, они должны выносить, давать оценку тому, что происходит. Мы, поколение, которое сейчас усиленно, активно творит, мы не можем себе выносить оценку. Знаете, как устойчивое такое понятие, я думаю, что оно, наверное, не существует. Оно существует так отчасти перманентно. То есть вот оно есть, а вот его нет, как сказал Винни-Пух. Вот. Потому как
Были у нас попытки создать крымско-татарское кино, начать его производство. Но, к сожалению, оно не постоянно. Постоянной величиной я бы это не назвал. Известная фраза, да, что одним из важнейших искусств является кино. Мы от этого никуда не уйдем. Да, это важнейшее искусство, которое формирует взгляды целых поколений. Конечно, можно прийти посмотреть спектакль в театре, зевнуть после этого, выйти и уйти. Но я видел зрителей, выходящих из театра, которые до дому просто молча шли. Им не хотелось говорить. Они были до такой степени погружены в себя, в историю, в прошлое, своей семьи, своего народа. Они переживали катарсис очищения и возрождения. На мой взгляд, наметился период некоторой стагнации. То есть мы прошли определенный этап возвращения, этап становления здесь, на родине. Но сейчас народ опять находится на перепутье. И вывести народ из этого своеобразного анабиоза, в котором мы находимся, такой вот ступора, конечно, должна крымско-татарская интеллигенция. Это и артисты, и писатели, и художники, люди, которые должны, умеют и призваны формировать мнение, создавать философию народа в данный отрезок времени. На мой взгляд, эта идея заключается в движении вперед. Мы не должны останавливаться ни на секунду. Мы должны развиваться с геометрической прогрессией во всех областях. И в культуре, и в искусстве, и в литературе, и в бизнесе, и в медицине, и в технологиях, во всем. То есть я считаю, что будущее Крыма зависит от всех народов, но большую свою часть, то есть тот мощный импульс оно будет получать от коренного народа, который связан с корнями и с могилами предков, которые которые веками жили на этой земле. Да, я себя считаю счастливым человеком. Я себя считаю счастливым человеком, потому что я живу, потому что у меня есть дом, у меня есть семья, любимая жена, дети, мама. То есть я живу на родине, в Крыму, и занимаюсь своим любимым делом, поэтому я себя считаю очень счастливым человеком.